Здорово, друзья, это Ник86, и сегодня будет тема, как я перегрел тормозные диски. Не эти новые, а вот эти старые. Я просто вспомнил тот момент, когда я ставил самые дешевые тормозные колодки, АСПшные. И тогда я перегрел эти диски. Ну, конечно, не сильно, но слегка. Почему, ребята? Объясню. Смотрите, когда диск стирается со временем, и вы уже начинаете менять колодочки, потому что они у вас начинают свистеть. А свистеть они почему начинают? Потому что здесь такая бороздка появляется. И уже краями задевает. И получается свист. Вот, и вы типа как умный Вася, ну как умный Никита, покупаете простые колодочки, ставите их. Вроде ладно, новенький, диск еще походит. Диск-то, можно сказать, еще живой. О, не тонкий. Еще ходить доходить. Но как только вы их меняете, у вас что-то происходит не то. У вас перегреваются тормоза, и диск становится синим. Вот новая колодочка. Вы ее вставляете. И она уже здесь начинает клинить. Тормозная колодка остается, потому что она здесь застряла. И так получается всей плоскостью или какой-то меньшей плоскостью она трет диск. И у вас начинается перегрев. И я помню, у меня была синяя бороздка, и литые диски чуть не скипели, они очень были горячими. И тормозной диск тоже был очень-очень горячий. Это я понял не сразу, что такая тема. Я сначала посмотрел видос на ютубе, увидел видосик и понял, что у меня было в точности так же. Так, ребята, я заметил то, что диски греются. Реально, вот мне даже литье, оно нагрелось. Не так сильно, но греется. И вот видите, полосочка синевые, слегка. В общем, вроде и вечер, все нормально. Сначала никаких звуков нету, но как только ты начинаешь интенсивно тормозить, вот это вот... Аж люди шарахаются. Сейчас будет фрагмент видео, как у людей именно так заклинили тормозные колодки. Ну и как вы, ребята, понимаете, то, что они очень сильно вклинили, и вытащить их очень-очень тяжело. Также бывает порой, что нужно выбивать молотком и зубилом. И мой вам совет, если вы увидели такую бороздку на диске, срочно что-то предпринимайте. Такая канитель. В общем, чтобы такого не повторялось, например, если нет денежек заменить диск, в принципе, еще ходить доходить. Любым колхозным или профессиональным способом снимайте хотя бы вот этот бортик. Вы его снимаете, ничего не задевает, ничего не клинит. Так что вот такой был у меня опыт, ребята. Ну что, ребята, всем удачи, пока. Кому интересно, где я покупал спортивные диски тормозные, ссылочка будет в описании.